теперь давайте посмотрим сумку раритет, которой я пользуюсь уже 5 лет. При случае поменялся с одним швейцарцем, живет он в Штатах, но большой поклонник таких старинных вещей. На самом деле их взять можно только на складах длительного хранения в Швейцарии. У него там брат живет родной, ну и он там все уже повытащил. Ну вот эта сумка, подсумок для автомата. Ну как здесь вот вроде выдавлено МП-43. Здесь вот шильдик оригинальный. Сверху написано по-немецки. Сумка оружейника. Ниже по-французски. Вот. Сзади на этой сумке есть клеймо. Сверху фамилия мастера, город изготовления, 49-го год выбито, и швейцарский флаг. Он немножко уже подтерся, но за 70 лет использования этой сумки это не мудрено. Вот так она выглядит, сшита она мастером руками. То есть, видите, строчка не совсем ровная, что доказывает, что это не машинная прошивка, а ручная. Все здесь оригинальное, кроме этой сумки, которую я сделал для удобства. И вот этот наплечник, это тоже я уже сделал широкий, чтобы было удобнее на плече. Вот так она выглядит. Здесь лежал штык-нож в свое время. Вот следы от гарда даже сохранились. Здесь отделение ненакоборной застежки. Здесь основное отделение с такими вот ушками, можно так их назвать. Ну, так вот, собственно, выглядит эта сумка, которой на будущий год исполняется 70 лет. Так что вот такая она раритетная, классная и необычная.